Всем привет! Ford Focus 3 рестайлинг. Замена рулевой тяги. Рулевая тяга оригинальная стоит это 50 баксов. Аналог вот такой 10 долларов. Так, откручиваем колесо, поднимаем машину и смотрим. Ну вот колесо снял. Видим, Рулевую тягу. Пыльник уже был снят. Кручу. Вот гайка на 24. Приоткручиваем ее. Вот, приоткрутили. После этого вращаем рулевую тягу. Так, сейчас возьму ключик. Вот ключик на 15. Начинаем ее вращать. Тем самым она выкручивается. Так, рулевая тяга откручена. Теперь нужен специнструмент, чтобы открутить. Короче, у кого нет специнструмента и часто... Опеньки. И часто рулевая тяга не имеет граней. Даже в оригинальной там надо ключ на 35, наверное. Короче, чтобы открутить ее с гладкими. Короче, вот у меня труба. Так, труба. Здесь болгаркой пропилил отверстие, поставил гайку и приварил. Влючей смысл, что одеваем ее, закручиваем болтик, тем самым прижимаем тягу к трубе и выкручиваем. Это есть и гладки. Вот, вот такая приспособа. Берите на заметку. Но здесь у меня есть еще вот такая приспособа. Труба. И ключик на 32 рожковый. Обрезал и проварил к трубе. И вот такой вырез. То есть, так, надеюсь, видно. Одеваем. Закидываем прорезь. Вот, как видите, одевается. И теперь берем вороток. и проворачиваем. Сейчас возьму что-нибудь посильнее, взял пруток побольше. А, вот, легко пошло, теперь скидываем и выкручиваем рукой. Не забываем ставить пластмассочку эту промежуточную. Вот так. Так вот, новая тяга рулевая. Не забывайте обязательно при установке вот этот шарнир разработать. Сначала, когда он новый, он вообще не будет, не будет шевелиться. Может наденьте гайку какую-нибудь зажмите или и пошевелите. Когда он расшевелится, он будет мягенько двигаться. Иначе она довольно быстро выйдет из строя. Потому что завод изготовителя, там пырскает одно место и все. Если не расшевелить и смазку не распределить по шарику, будет быстрый износ. Так, теперь вот. Закручиваем ее. Гайку сразу откручиваем, потому что нужно одеть пыльник. Короче, вот так закручиваем ее. Зажимаем ее. Не забыл колечко. Сплотните на это. Говорил про него, а сам забыл. Так, поставили, а теперь зажали. Закручиваем, точнее. Вот она. До конца зашла. Теперь наш да, специнструмент заводим его, вставляем в тягу. Вороток. Сейчас где-то мой вороток. И зажимаем. Сейчас еще раз проверю. лучше сверху все вот отдел все зажато так вот пыльник в пыльнике не забывайте ставить уплотнительную резинку на саму рулевую рейку а потом одеваете этот пыльник и все зажимайте хомутиком ну вот. Так пыльник поставил. Вообще в замене рулевой тяги на реке это довольно простая работа. Большая заключается проблема в том, чтобы поставить пыльник и зажать хомутик. Хомутик вот этот, вот как видите. Короче, короче, можно помучиться отсюда, его как-то зажать. Ну желательно, конечно, на яму и с ямы. Там немножко поудобнее будет маленькой трещоткой с удлинителем зажать его. Так, не забываем еще вот этот хомутик ставить. Ну все. На глаз выставляем колесо, потому что после замены рулевой тяги по-любому надо делать развал схождения. Так что выставляем схождение более-менее ровно относительно автомобиля и едем на развал схождения. И еще. Вообще везде пишется, если вы вот так тягу подняли, и она сама упала, то надо ее менять. Но мы, как обычно, меняем, пока она не застучит. Видите, вот новая двигается вот так, туго. Вот так, спасибо за внимание. Всем удачи. Пока.